Бог, ты, ух ты, зашла. Ну, это хорош было, слушай. Ну, понадобится, серьезно. Ух, есть. Да, оба на, оба на. Есть, кто должна быть тут выскочка. Есть. Опа. О, есть. была тут. Ляка, ляка. Ух, да, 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 да. есть. Оба на. Годится, годится. Витал вас, друзья! Вы на канале Рыбацюга. Мы сегодня с Вовчиком Вальдемаром подписываемся, не забываем на канал. Этот, выскочил опять на северский Динейс наш. Он човник уже забранный. Будем сегодня снова пытаться Гатичук. Ну, по крайней мере, пошукаем. Сегодня на новые места приплыту, притулились. Будем пробовать. Есть там одна нычка такая интересная в проработке амазонка. <laughs> так что будем пробовать защемиться на ней, но это не точно. Так что дальше подивимся. Погнали. Ну что, друзья, начинаю я с Максклада 128. Попробуем подолбить ним. По комплекту Басван XT Шимана до 28 грамм 16-10 2 Катушка обуха Рева 4К. Шнур Дайва Джибрейт 4 жилка. по 0,25 діаметр. Ну, якось так. Так що починаємо тут де виплили. На пляжику. Зараз може якась тут мелка щука стоїть, попробуємо піймати і підемо десь шукати удачу, як обычно. літо, жара почнеться, вже почалась. Так що будемо шукать щук. Конечно, чим побільше, тим поінтересне, але ну, що буде, то буде. Дивіться, друзі, яке чудо природи ми знайшли. Аляка, дивіться, яка. Мені пасічка. Малыш. Малыш, крань така. Вообще жесть. Дітьо черепахи. Блин, я так їх ще на дінці ніколи не бачив. Де взяли, туди и положили, так? Ну как а -а. Все, заховалась. Голова заховалась, <laughs> заныкалась. Ох, бог ты зашла. Ух, ху Ну, это хорош было, слушай. Это было хорош. Прикинь, прикинь, а я, а, я, а я, не снимал нормально. Да? Да, я ж с тобой то ля-ля-ля-ля выключил и не включил. И стоим и ля, -ля Не, ну такая, закилоха. Прям четко за Камера потуху. Не, моторчика сейчас на ну, два щелчка щелку. А? А? а, ты туда например, цикл, а? а? у меня телефон. А. Тут никакой выскочки нема. Так, тут. У ну, нас должно заряжать, друже, мне 89%. Ну, ну, по идее должно. Так а что? Не знаю. Ну, понаблюдай, Да Ух, есть! Да, оба-на, оба-на. Есть, тут должна быть тут выскочка. Да? Годится, годится. Давай, давай, давай. давай. Хорошо, сюда. Усанки, клювака. Оба! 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 Ха -ха -ха. Годится. Годится и годится, да? Сейчас, сейчас. И опять отработал кто? Товарищ Дантист, Дантист отработал. Осин. Осин. Кому, кстати, интересно, Обращайтесь до меня, номер. да в принципе, до Вовы тоже у него есть номер телефона. Я ему давал у мастера, который их делает. но ну, ребят, ну ждать надо месяц примерно, может, больше. Дело. Давите, я не знаю, будет видно или нет. Ось. Вот такая шняга, ось, зубы да, остаются. Да, да, да. Mm. вот такая, вот бачите то. там Вове контент, контент рабля <laughs> Вот такая вот. Ну, то, ну, цю, ну, все, слушай, такая кило десь. Ну, не, наверное, кило нема. Грам 900 грамм это это. Ну и возьмем, я думаю. Тараночно. Да нет, это такая хорошая щучка. Ну, да, она неплохая. Ну такая, ну, путана. Годится. Паркуем, Годится. да? <laughs> так что, да. Куканим пацана. Куканим. Да или девку, непонятно. Кто <laughs> тут? Мы <laughs> там, мы там под хвостами заглядали, так что, ну. <laughs> суть в том, что куканем, да. Все. Хай тусуется да, с нами. Mm -hmm. <laughs> Будет нам компанию создавать. <laughs> У нас теперь трое. <laughs> Класс, <laughs> да. <laughs> В общем, мы защемили тут мои давние секретные места. Не был я тут уже так годков, наверное, на пять примерно. Ну да, десь год пять я тут и не был. Сделали выводы с последних рыбалок, что клея на равномерку и клея на некрупные воблеры. Ну то есть вот такие шедшедообразные формы размер там плюс-минус 90 чуть меньше чуть больше так что будем пробовать сейчас шукать тут щучку в этих чудесных местах и найдем угу. здрасте как успехи ну, нормально, нормально. как успехи у вас Живця не а, а, она живца, да? Да. Ага. Понятно. Ну, Бачите, как у кого-то ну, вот вам секретные места, как я говорю, да? Да, да, да. Секретные, а, но... Ну, не для всех. Ну, не для всех, да. Кто знает, кто не знает. Ну, тем не менее, да и у нас под подачи было одна поимочка есть, а у дядьки только шиш. Mm -hmm. <laughs> ну, это так и дело, она живная. Mm -hmm. Ничего страшного. Друзья, ну, в общем, мы злого стало тут сейчас за першу сбыту жахнем кофейка, он, с пирожками вкусными, с картошкой. Mm -hmm. И будем бомбить дальше, да? Mm -hmm. Заряжение уже на успех. Две поклевки было за, за буквально, а сколько? Ну, 40, да, мы рыбачим. Mm -hmm. Две поклевки было, так что я думаю, еще все впереди у нас. Я надеюсь. Ну а там подивимся дальше, чтобы будет. Так что да, всем смачного. Будем силобать. плаваем мы, бачите, ребята, вот в таких местах у нас, в наших реалиях, только осталась щука туда, куда почти никто не плавает и никто почти ловить не умеет. Там. Вот тут еще есть какая-то рыба, которую можно реально найти и поймать. А везде так все выкашмарено, что просто капец. Так что вот так вот, вот таких вот корчелыгах, завалах щимимся И... Реалии, да. да, и шукаем рыбку, только так, по-другому не получается. Все дела. Есть! Есть! Опа, дышку, десь дышку, тут. Дышка, Давай, давай, давай. Есть. Красота. <свят> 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 И тут тяпнуло все-таки, да? А, вы, вы, а, вы, вы ждали, Сейчас я, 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 курю, я курю. <сех> Так. Достойно. Пойдет, да. Размерчик хороший, да. Да, так как-то. Плюс-минус. Огонь. Они все трафаретные. <сех> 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 да, кстати, все трафаретные. И все на дантиста. Да, пока что, опять же, рабочая тема. Пока что рулит потихонечку. Дантик наш да Дают Да. Все, кстати, спрашивали под этим видео, это, где купить дантиста, да? Где да. купить дантиста? даже мастер не знал, что мы ему такое прозвище дали дантиста. Да, это так, сами... надо ему сказать, что он дантист. Да, это мы сами от себя уже этот... Так, давай сюда на куканчик. Пидешь на куканчик до, другой подруги. Давай. Так что, друзья... Парочка имеется. Смотрите, а у нас уже компания Росте потихоньку. Компания Росте. Мы этот... Развиваемся. Да, да. У нас уже компания развивающаяся, да, потихоньку. Медленно, но уверенно, главное. Идем потихонечку. Главное не на месте. Да, главное на месте. Так что, лайкос. Прожимаем и комментируем. Да. И забегаем в гости на два канала. Друг а... до друга перебегаем, ребят, не стесняемся. Обязательно, да. Надо же поддерживать друг друга. Начинающих, да блогером, так сказать. Да. По-любому. Да, ребят, зацепился за сеточку. ах ай яй, -яй браконьеры. Здесь палку на поломой. ах ай -яй. целыми заветные вот места. Да, браконьеры все знают, все места знают. Сука, такие. Ох, и браконьеры. Так, ну, главное на вы, блин, намотаться. А главное теперь все воблер вытянуть. Да воблер, то вырываю, да. Ну, сеть крупная. Такая на карася, наверное. Да. Ну, такие вот дела. А вот это, ребята, вот петушиный движ, который мы сейчас будем исправлять. Дивите, что сеть сетей урода, мы плыли, видите, что с мотором нафигачила по сами помидоры, я кажу. Так, чтобы видно было как-то. Будем аккуратно, чтобы нож не затупить. Аккуратно вырезать, да. Ну, короче, вы поняли, что происходит с мотором. Я так сейчас поверну. Когда бляха сети стоять. Ну, так как-то. Что, друзья, вышло? мы вот с Вовой хапнуть по бутербродику. На кофеечка. Вон, дивится вот, вот как вы думаете, вот что не хватает, Есть, да, колбаска, да, все есть, помидорчик есть. Вот что не хватает, как вы думаете? А пойдемте, мы вам покажем, что не хватает. Вот мы тут вышли, такая поляна, да, тут все классно. А тут, а, бац, опа, цибулька, огородик. Да? Надо цибульки нам. Ну вот так, опа, ляньте, опа, и все, красота. Вовчик себе берет вот. все, песня сказка, лялька. И все, и прожимаем лайки. Вот так вот. Огородик огороженный, бачите, все красиво, по полу, а буряна нема, чисто, по кайфу. да. вот местинка, кстати, Да, полянка такая, нормальная. Кто то есть тут тоже нормально движу я. Так что, вот так вот. Смачного всем, кстати. Да, всем приятно. Раз таки. Ух, есть! Есть. Оба джа. Ух, какой дракон. Страшно, Ляка. Давай сюда, Оп, давай, опа. Давай, будешь третьим. Конечно, буду. Будешь третьим. Есть такое дело. Блин, Огонь. Так, сейчас дай аккуратненько. Оп. Да, да, здесь аккуратно. Я якорь кину. Еще Да, давай. Давай. Оп. Прыгай. Оп, все. Есть. Чуть-чуть не поломалась пинга. Вообще теперь. Так, тихо, тетя. Так, Глянь, такая вся калиброванная кась. Мы только, только выплыли поели, тут ля-ля-ля-ля, истории травы. Да. Не вот вам и ля-ля-ля-ля. Да. И сразу, бачите, как тетя бахнула. С -под травушки такая. Ну, тоже такая сама. Давай, то так. О, такая же здесь под килошечка. Вот такая под килошечка. Да, так сама. Красотка. Ну что, класс, будет третий. Да? да, сейчас пуканем. О, есть. ух Ох ты, красотка. Давай, давай, давай. Ну, такая тоже здесь. Они все дифрафоретные. Они просто не могут Оба! стоять. Есть. Так, я -то, Ух ты, тихо, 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 не в ногу, главное. Главное не в ноги, а то все только не по ногам. Сейчас. Ребят, опять дантисту респект. Опять так. выскочила за дантиста. Есть и такое дело. Они реально трафаретные. Да, все, как одна, реально. Ты бачишь, калиброванные. Вот это нормально, так и нам нравится. Нажимаем лайк, ребят. А главное, результативно клюют четко в точку, в цель. Ну, это худиша трошки, бачишь? Она Я подлиннее такая. Это пиявка, наверное. Пиявки, да, нас Вот она вроде, ну, так, так а сама по длине. Ну, такая отпадает там на кукане сейчас. По высоте Ну, мы растем, растем. Огонь. <сих> Движуха продолжается. Движмалина. малина. <сих> да, так, ну что, куканчик. Но опять дантист. Да, и опять все-таки цежишь наш веселый парень. Зелено-синий, да? Так, ну надерайся, надерайся. Сейчас мы тебя напуканем. <говорит> ух! ух Хороший! <говорит> ах ты! Ну, ёпта! Ну, как всегда! Как всегда! Самая крупная и, и, и мимо! Западло! Ух, Пипец! Пипец! Реальный! <говорит> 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 Блин, это а ты бачил? Ну, это полтора, а то и больше было! Ну, прям! Mm. <говорит> як Как она дала! Просто! Как <говорит> дала! ну Видите? Места классные вообще! Просто бомбовые! Блин! Ну, обидно! Ты скажи, сам... Стантис дает огня, конечно. Да. Воблер топ. топ просто топ. Да. Валит рыбу на ура. Капец. Ну, фу, ну, адреналинчика хватит. да. Фу, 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 фу. Я побачил, да, хорошая. Даже не у меня, <с и не то, но вообще кайфанул. Ты, вообще просто бомба. Я аж заикаться начал. Ну, бачу, карча. сидела Все дела хорошие. Ну, так, да, полторуня. Ну, ничего, следующая будет наша. Ловил. Это все же пытается, чтобы она заснялась да. по красоте. Получается хуже, чем всегда. Не то, что как всегда, а хуже, чем всегда. красота, да? Шабака. Вот даже визуально место перспективно. ты вот под него только что кинул. Угу. Но перспективнее было бы кинуть вот туда в угол. О, есть, мимо, промазала. Да. Эх. Мазанула, да. Да, опять вот, а Ты только сказал, чуть-чуть не туда попал. Да. Ну, место перспективное. Mm, Аж да, часто да. кинул перспективное место. Ну трошки, типа, только проговорили, что трошки ближе сюда, до, mm, до Да. Ну, понял, чтобы она может стать в углу. Она любая уголки у вас, не понял? Ну, как правило. Да, бачишь, жарила. Ну, блин, она, она вообще... А там... Мазануло. А, оно трава, понял? Ну, ничего, друзья. Две подряд. Да, две поклевки увы подряд было почти. То есть на буквально на на 50 метрах, да, наверное. Mm. Ну ничего. На тише будет. Не моя, значит. Да. Вот так вот. Речку Амазонку мы покорыли не слабо. Уже вырулили в основное русло. Будем пробовать ловить кое тут. Надеемся, что у нас все получится. Я думаю, что здесь должно получиться. Так что остаемся, дивимся, лайкаем, там все дела. Так, ну что, друзья, вылезли уже. Если хочется, аж руки трусятся. Голодные, как волки. Да. Вон полянку опять накрыли, невеличку. Места, конечно, козырного мы уже не нашли, чтобы где сесть, красиво отдохнуть, ну, как есть. Места, в принципе, знакомы, ну, до столики уплыть далеко, ну, еще пары бачить надо успеть. Так что, как-то так, переедаем и дальше в бой. Ух, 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 да, ух! Вот ух. она, вот она, вот она попала. Да. Вот под да, да, да. Ребят, вы видели? Пипец! И прям подлодка. Жопа. Ха? Такая, как вот она у нас на привязке. Ну, дала, дала по воблеру, понял? Ну, бач, прям, прям под лодкой выскочил. Прям под лодку. Ничего. Я как вы следующая наша. Да. Обида. Спиндюрила. Ну, просто дуже близко, прям под лодкой выскочила. Но она жахнула, она просто по крючкам не попала. Она стукнула. По ну, как-то она, да, не уверена. По дантисту. Видно, он сказал, что зубы у нее не дуже хворе, так что хай еще поплаваю, хай поживу. <плакова> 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 да. <плакова> Якось так. Ну, пока впираемся. Дальше еще. Ух ты. Яха по кончику. Еще места есть будем пиндюрить дальше. есть. Годится, ага, годится. Ах ты, нырнула. А что, ну, она под поднырнула? А? Ах ты, зараза ты такая. Все. Да, не ранула в кучу, не, не удержал, понял? Ничего, бывает. Ну ничего, да, так тоже бывает. Ну что, друзьяки, все. Човник на березе выволокли. То есть рыбалка наша завершилась. дивится что у нас с Вовчиком сегодня удалось урвать нам вот таких ну вот... Ну как с Вовчиком? <с체> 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 Я прошляпил свои две попытки. Ну все равно. Две попытки. Да, все равно с Вовчиком. Так что рыбку мы по-братски подербанем, так что никто без рыбы не останется, все нормально. Нагодуем всех. Якось like так. Ну что, по классике, да? Не забывайте подписываться. Прожимать лайки. Да, лайки, комментарии, Подобайки. там поддержка, все дела. Ну короче, как мы любим. Все как положено. <laughs> да. Все, до скорых встреч, друзья. Давай. Всем пока.